Вы помните эти лифты? Тут был ремонт, тут все при такой красивой. Есть. Дьявол. Блин. О! Да какой вам этаж? Переставай. О, я знаю, что надо перевести. Значит, наушник один, не выпустишь. Настя, хватит уже. Это просто, значит, что третий, чтобы он это... Не мне третий. А, вам, все, выходите. Давай, все, давай, все. Стой. Плафона тут нету. Пойдем, поехали. Поехали, все.